Здравствуйте, уважаемые студенты! Практическое занятие на тему арксинус, арккосинус, арктангенс, арккотангенс. План нашего практического занятия. Первое – вопрос, сведения из истории. Второе – понятие арксинус, арккосинус. И третье – мы раскрываем понятие арккотангенса и арктангенса. Сведения из истории. Современные обозначения арксинус и арктангенс появляются в 1772 году в работах венского математика Шервера и известного французского ученого Лагранжа, хотя несколько ранее уже рассматривал Бернулли, который употреблял иную символику. Общепринятыми эти символы стали лишь в конце XVIII столетия. Приставка «арк» происходит от латинского «аргус» – лук, дуга, что вполне согласуется со смыслом понятия арксинус икса. Например, арксинус икса – это угол, а можно сказать и дуга, синус которого равен иксу. Арксинус. Обозначение арксинус малый а обозначается арксинус а. Арксинусом числа а называется такое число из отрезка от минус π деленное 2 до π деленное 2, синус которого равен малому а. Очевидно, что а лежит на отрезке минус 1 до 1, так как b равно арксинус а. Первый случай b лежит или принадлежит отрезку от минус π деленное 2 до π деленное 2. Второй случай синус b равно к а. Функция y равно арксинус x нечетная, поэтому имеем арксинус минус а равно минус арксинус а. На рисунке вы видите график функции y равно синус x на отрезке от минус π деленное 2 до π деленное 2. Примеры вычислений. Первый пример. Арксинус корень из 2 деленное 2 равно π деленное 4, так как синус π деленное 4 равно корень из 2 деленное 2 и π деленное 2 лежит на отрезке от минус π деленное 2 до π деленное 2. Второй пример. Арксинус 0 равно к нулю, так как синус 0 равно нулю и 0 лежит на отрезке от минус π деленное 2 до π деленное 2. Третий пример. Арксинус минус корень из 2 деленное 2 равно минус арксинус корень из 2 деленное 2 равно минус π деленное 4, так как синус минус π деленное 4 равняется минус корень из 2 деленное 2 и минус π деленное 4 лежит на отрезке от минус π деленное 2 до π деленное 2. Теперь рассмотрим понятие арккосинус. Обозначение арккосинус малый а обозначается через арккосинус а. Определение. Арккосинусом числа а называется такое число из отрезка от 0 до π,
косинус которого равен к малому а. Очевидно, что а лежит на отрезке минус 1 до 1, так как v равно аркосинус а. Первый случай v лежит на отрезке от 0 до π. Все это вы видите на рисунке графика функции y равно косинус x. И второй случай косинус v равно к а. Функция y равно аркосинус x четная, поэтому аркосинус минус а равно π минус аркосинус а. Примеры вычислений. Аркосинус 1 деленное на 2 равно π третьих, так как косинус π деленное на 3 равно к 1 второму. И π деленное на 3 лежит на отрезке от 0 до π. Второй пример. Аркосинус 1 равно 0, так как косинус 0 равно единице, 0 лежит на отрезке от 0 до π. Аркосинус минус 1 деленное на 2, то есть минус 1 вторая, равно 2π третьих, так как косинус 2π деленное на 3 равно минус к 1 второму, 2π лежит на отрезке от 0 до π. Четвертый пример. Аркосинус минус корень из 2 деленное на 2 равно 3π деленное на 4, так как косинус 3π деленное на 4 равно минус корень из 2 деленное на 2. 3π деленное на 4 лежит на отрезке от 0 до π. Теперь рассмотрим понятие арктангенс. Обозначение. Арктангенс малый а обозначается арктангенс а. Определение. Арктангенсом числа а называется такое число из интервала от минус π деленное на 2 до π деленное на 2, тангенс которого равен а. На рисунке вы видите график функции y равно тангенс x на интервале от минус π деленное на 2 до π деленное на 2. Очевидно, что малый а лежит на отрезке, то есть на интервале от минус бесконечности до плюс бесконечности, так как v равно арктангенс а. Первый случай. v принадлежит или лежит на интервале от минус π деленное на 2 до π деленное на 2. Второй случай. Тангенс v равно к а. Функция y равно арктангенс x нечетная, поэтому арктангенс минус а равно минус арктангенс а. Примеры вычислений. Первый пример. Арктангенс 1 равно π деленное на 4, так как тангенс π деленное на 4 равно единице, и π деленное на 4 лежит на интервале от минус π деленное на 2 до π деленное на 2. Второй пример. Вычисляем арктангенс минус корень из 3 равно минус арктангенс корень из 3 равно минус π деленное на 3. Так как тангенс минус π деленное на 3 равно минус тангенс π деленное на 3 равно минус корень из 3. И минус π деленное на 3 лежит на отрезке на интервале от минус π деленное на 2 до π деленное на 2. Рассмотрим понятие аркотангенс. Обозначение аркотангенс малый а обозначается аркотангенс а. Аркотангенсом числа малого а называется такое число из интервала от 0 до π, котангенс которого равен а. На рисунке вы видите график
функции y равно котангенс x на интервале от 0 до π. Очевидно, что а лежит на интервале от минус бесконечности до плюса бесконечности, так как v равно котангенс а. Первый случай v принадлежит интервалу от 0 до π. И второй случай котангенс v равно к а. Функция y равно аркотангенс x нечетная, поэтому аркотангенс минус а равно π минус аркотангенс а. Примеры вычислений. Первый пример. Вычисляем аркотангенс 1 деленное корень из 3. Равно будет π шестых, так как тангенс π деленное на 6 равно 1 деленное корень из 3. И π деленное 3 лежит на интервале от 0 до π. Второй пример. Аркотангенс минус корень из 3 равно π минус аркотангенс корень из 3 равно π минус π деленное на 6 равно 5π деленное на 6. Арксинус, арккосинус, аркотангенс – обратные тригонометрические функции. Функция y равно арксинус x, обратная функция y равно синус x. Функция y равно арккосинус x, обратная функция y равно косинус x. Функция y равно арктангенс x, обратная функция y равно тангенс x. Функция y равно аркотангенс x, обратная функция y равно тангенс x. Заполни таблицы. Самостоятельная работа. Вычислить следующие обратные тригонометрические функции. Арк косинуса, арк синуса и арк тангенса.